Che, Vi, te mando un video porque no lo puedes creer. ¿Viste que queríamos saber lo que hacían los pibes en las reuniones? Bueno. Son unos monos. Так, расскажи мне, пожалуйста, про стереотипы. Дело в том, что... Вкусно? Угу. Да. Ебать, ты сверло. Ты два хуя, да, вообще? إذا مشاهدينا متابعينا يا سريع أرجنتينية مع الحراسة البرازيلية ليو يا مرعبهم. ما هذا الحارس؟ هذا ليس حارس، هذا بعبع، هذا جول، هذا فتاك، هذا حارس مغوار. Çıtıpçı zamana leva bu edade dilu digerim. Анелечка, крошка моя, я еду к тебе. Ох ты, Сека, ты что, с армии, да, вернулся, брат? Так я не понял, ты что делаешь на этаже у Анелечки, а? У моей крошки. Короче, Сека, ты пойми правильно, тебя же 2 года не было, ты в армии был, да? Короче, мы с Анелей поженились. Ты что, охренел, что ли? Ты что базаришь, а? Козел, вонючка. Я твою попу на 2 части порву, понял? Ох, бля. Сека? Анель, да? Ну да, она. Прости. Я это, вот решил вас поздравить. Будьте счастливы. Спасибо. Пусть у вас будет много детишек. А ты также остаешься моим прежним другом. Ты всегда меня выручал. И на этот раз тоже от души. Счастья вам. Ну что, я пошел тогда. Сека, может, зайдешь, чай попьешь? О, бля, нет, спасибо. В следующий раз. Все, ну пока. Что, вкусно? Да, неплохо. Чай будешь? Давай. Горячий, хороший прохожу. Ты когда-нибудь видел крабов на снегу? Смотри. Смотри, глянь. Его нашел, бля. Где, ну что? У бульдога все есть, надо. Ты уверен, что это? Ты понюхай, она открыта, наверное. Не, как она? Нет, она нормально. Лишь бы не взорвалась, нахуй. Надо отойти, ты что взорваться. И раздуло, нахуй, это полторашка, поди раздутая. Пух. Ребята, блядь. Бум, нахуй. Бульдога унесло. Сломал. Нихуя. Нихуя, блядь. Нихуя, блядь. А куда она улетела-то? Как дела?